Методом перкуссии определяется величина положения конфигурации сердца, различают границы относительной истинной границы сердца и абсолютной, не прикрытой легкими тупости сердца. Применяют перкуссию средней силы или тишайшую. Отметку проводят по наружному краю пальца плесиметра, обращенного к ясному легочному звуку. Порядок перкуссии. Сначала определяется правая, затем верхние и левые границы сердца. Первое. Определение правой границы относительной тупости сердца. Для этого находят среднюю ключичную линию, палец плесиметр устанавливают на втором ребре и идут до появления тупого печеночного звука. То бишь, это нижний край легкого, который у детей старше 7 лет находится на шестом ребре. После этого палец-плесиметр перекидывают на одно межреберье, ставят параллельно грудине и идут до появления тупого звука. У детей 7-12 лет он находится на 0,5-1 см к наружу от правого края грудины. Делаем отметку. Второе. Определение верхней границы относительной тупости сердца. Для этого палец-плесиметр устанавливают по левой парастernальной линии в первом межреберье и идут до появления тупого звука. У детей 7-12 лет он находится на третьем ребре. Третье. Определение левой границы относительной тупости сердца. Для этого находят пальпаторно верхушечный толчок, который у детей старше 7 лет находится на пятом межреберье. После этого от средней подмышечной линии идут параллельно к искомой линии сердца. В норме у детей от 7-12 лет он находится на 1 см кнутри от средней ключичной линии. После того, как мы нашли правые и левые границы относительной тупости, то мы можем найти поперечник сердца. В норме у детей 7-12 лет равняется 9-14 сантиметров. Тут в норме, так как равняется 9,5 сантиметров. Определение границы абсолютной тупости сердца проводится по тем же правилам тишайшей перкуссией. Сначала правой, левой, затем верхней границы. Первое. Определение правой границы абсолютной тупости сердца. Палец-плесиметр устанавливаем на 1-2 см от правой границы относительной тупости. Параллельно по правому краю грудины идем непосредственно до появления тупого звука. В норме у детей старше 7 лет находится по левому краю грудины. Делаем отметку. Определение левой границы абсолютной тупости сердца. Для этого палец-плесиметр устанавливают параллельно левой границе относительной тупости сердца, отступают на 3-4 см и идут до появления тупого звука. В норме у детей 7-12 лет
находится кнутри от средней ключичной линии. Делаем отметку. Определение верхней границы абсолютной тупости сердца. Для этого пальец-плесиметр ставим на точку верхней границы относительно тупости сердца и идем вниз. В норме у детей 7-12 лет он находится на 4-м ребре. Аускультация сердца у детей младшего возраста проводится в положении лежа или сидя с разведенными в стороны руками. У детей старшего возраста аускультация проводится в различных положениях. Это стоя, лежа на спине, левом боку. Существуют общепринятые толчки и порядок аускультации. Первая точка находится в области верхушечного толчка. Это выслушивание звуковых явлений при закрытии митрального клапана. Вторая точка находится во втором межреберье справа у края грудины. Это выслушивание звуковых явлений с клапанов аорты. Третья точка находится уже слева от грудины во втором межреберье. Это выслушивание звуковых явлений с клапанов легочной артерии. Четвертая точка находится у основания мечевидного отростка. Это выслушивание звуковых явлений с трехстворчатого клапана. Пятая точка – это точка Боткина-Эрба. Это место прикрепления 3 и 4 ребер слева к грудине. Это выслушивание звуковых явлений с митрального и аортального клапанов.